Подними его на руки. Вот так. За веревку. Как он голову не оторвет себе там? Нет, там ты что, столько этого мяса. По высоте посмотрим, да. О. И руку вот так типа есть. Вот. Лица, правда, не очень видно, но Что надо сделать, только лицо, если хочешь сделать, вот сюда вставай. Вот сюда. Фонарик все равно выключи. Я руку режу. Все.